прекрасные, прекрасные произведения. И хотелось бы пока что не оглашать результаты, потому что у нас есть четыре человека, которые набрали самое большее количество баллов. Поэтому я хочу пригласить сейчас на эту сцену этих четырех человек, для того, чтобы они еще раз исполнили свои прекрасные произведения. И зрители на А сначала? Боюсь, что тогда не услышим никого. Итак, прошу на сцену Ивахатько Ульянов. Это не я, это все жри. Ладно, да. Жри мой. Значит, ребята, у вас также в очереди. Э, есть, а уважаемые зрители оценивают хлопками у кого вы ну, больше всего. Как? Нет? Первое Всем первое место. Да, Всем первое место. К сожалению, у нас к сожалению, три подарка. Вот. Слово о чем. Поэтому придется вам выбрать по очереди, а как я знаю, может мне третья понравится больше, чем первая. Первая сначала будет казаться лучше, чем остальные. Нет, а мы, не мы в конце оценим. Итак, пришли. С. Уговозит меня. Не был коридоре, но вымышленный, раптовый. Неких дней. а я уже в тебе на поднял. Струны похлобивали. Ты бы проморожен и сокровенный. Плетені розмови. А щодо фатальності почуття, то я захопила своє життя непевно, випхнувши носа на ці терени, дозволивши світу німих речей внутрі. Тривожні, солодкі, темні, ти медом смолою крізь світ течеш і я потікала. та вже даремно, небо тепер вогненне. работе теней, зацепился за чью-то руку. И изъезженный дымом, под звездами светофоров, он бежит за секундой стрелка. все по кругу. Этот город не вспомнит нас, он не в курсе мыслей. Словно маленький бог, ты сидишь у себя в квартире. Этот город имеет прикус, рассветный кислый. В этом городе запрос душу пробить в трактире. Этот город кичится проспектом и прочей свежестью. Не из тех, что страдают шамом в с беспечностью. Так город хранит свое время с особой нежностью. Говорят, он простыл зимой. Говорит, что лечится. Лучше <связывая> <связывая> на улице, солнца нет. Я стою у окна одна. Обойти бы сейчас всю планету от вершины и от И найти самый лучший город и остаться в нем навсегда. Для приличия поднятый город и походка моя часа. Почему? Потому что знаю, нет на свете милее мне городка, где душа летает и искрится в морской волне. Здесь есть все, и поля, и луги, и река, и казацкие ста, и любимая моей мамы, и и вот первый школьный мама. Все мое здесь, и все родное, все живет уже сотни лет, и душа лишь от счастья. Може, города в мій. Як добре жити і радіти яскраві зелені весни, не сумувати, не марини, бо я не бачила мене. Війна нищить душу, плач, горе, крик, кров, солдат що йде на смерть кричить, я жити за батьківщину, за любов. Солдат, піднявшись на весріст, стиска гранату йде уходить? на натапу порожню, вибуху, тише. І виплаче матуся, очі за сином соколом своїм. Вони побачать мені сонце, ні річеньки піси. А я живу, і я радію, я за від красни, і кину, і морі, сині небо, бо я не бачу. слушали значит, четырех прекрасных девушек. И, наверное, стоит начать с самого начала. Итак, перевохать Кавриан, ваши аплодисменты. Анастасия Сидоренко И Сидоренко Александр Ну, я думаю, что... Ты не думай, ты объявляй четыре главных да, приза. Да. А то судью на было Они действительно все хороши, каждая по-своему. Нет кого-то лучшего. Надо как-то делить на всех. Делить на всех? Делить надо. Делите, Шура, делите, Шура, делите. Хорошо, без проблем. Так и сам. Мы делить никого не будем. Дима, две минуты на совещание дополнительное, чтобы поверить на выходителя. Хорошо. Нет, хорош избаваться над девушками.

я буду проводить тематический вечер. А. И мы возьмем участницу совместно с остальными нашими поэтами. По а. разные я... случаи, да. пока народ думает и соображает. <связь> <связь> Хочу тоже всех присутствующих, во-первых, на сцене, во-вторых, всех присутствующих в зале пригласить на предстоящий фестиваль, который называется Плеяда, который будет проводиться в Гидроколледже, предположительно в апреле. Там будет номинация. Да, я уже проводил сейчас мы его перенесли на весну. И там будет проводить номинация поэт. ожидается приезд очень интересных гостей, поющих под гитару, а также читающих свои стихи. Председателем жюри этого фестиваля в разные годы являлись очень известные личности. В этом году это был Андрей Козловский. В э, позапрошлом году Александр Дольский. Три года назад это был Сергей Никитин. Ведутся переговоры с Александром Пряковским. ого Поэтому следите за рекламой. <связь> я, я прошу нашего уважаемого жителя буквально минуту посовещаться, а тем временем я хотел бы наградить бы и дисконтными карточками от партнера нашего мероприятия культурного следствия для остальных участников. Машина вас, Алексея, Алексея Светлана.